покой? Кто пробрался в мое царство? Кто устроил шум и вой? Ну-ка, из моих владений прочь! А не то наступит ночь. Не шуми и не кричи в Я тебе сейчас все объясню. А ребята, да. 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 это я опять не так говорю. Уж прости, не просто подпевать будете? Да. пою, Господи, подпоем, подпоем. И борода у тебя не настоящая. это же морской пират. Я его сваку Я, Я пират. И что? Дедушку Мороза, а посох-то его волшебный у меня, а дедушка, без посоха он я не настоящий, и никаких чудес творить не может, и никаких я подарков я вам не видать. Убира, что же нам делать, бедишка? Не положение, иди сюда. Держи. <связи> так. <связи> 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 Where am ready, from where дедушка к вам спасибо, вернется. Спасибо. Я не зря равный рубль. Последний лист календаря остался на стене. Последний лист календаря остался на стене. Ой, здравствуйте, ребятишки, здравствуйте, девчонки, мальчишки, спасибо. Спасли мой посох. Ну, это? А теперь... Кто да, да. Хорошо. Кто вот. ага. моего? Будем, конечно. С ребятами дружно мы будем кричать. Так, помогать будешь? Очень буду. Так, сейчас нам нужно зажечь елочку. По ревячему решению, Дед Морозову веленью, ну-ка, елочка, скорей, зажгись россыпью огней. Скажем дружно, раз, два, три, светом праздничным гори! Так, видно, кто-то не кричал, видно, кто-то промолчал. Кто промолчал, поднимите руку. Хорошо, получилось у нас. Ну что, стишки приготовили? Да, а да. у нас про елочку стишки. Ну-ка, давайте, я послушаю. Не драться, а то заморожу. А то сейчас пират дочери придет и тебя. Кто еще у нас приготовил стишки? Никто? Все, про Все. Все? Ну тогда давайте сыграем в мою игру, в любимую, заморожу. Умеете играть? <шес> а? Ну тогда давайте вставать <шес>